Первая птица, вон глухарка по дороге ходит. Как собака отреагирует? Сзади бежит. Так-то птичек-то она у меня любит. О, сейчас увидит. Давай, давай, лови, лови. Впереди, по-моему, там еще что ли глухарь. Или так, может, все черное. А, да, глухарь, он там ходит. Вон. Собака сопровождает боковым зрением, а там глухарь-то это. Он еще заскочил, он там в лес. Ну, птица интересуется. Потому что дома воробьев гоняют, сорок, все, всю живность гоняют. Ну, что-то я не рассчитывал, конечно, увидеть птиц. Считаю, глухарка тут была. И там, по-моему, глухарь был, он черный. Эту-то уже поздно увидел. Серая такая, сидела. Сейчас постоим, подождем. Как бы далеко в лес не убежала она. Хоть был ошейник на нее надеть. Ну, можно сказать, что первый раз она в лесу у меня. Так, так, дорожка, конечно, не очень. Все, куда-то забежала и... А, вон, стоит. Пошли давай, Альма. Пошли. Пошли, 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 Альма. Что-то она там на одном месте как бы не поймала. Так, выйду, посмотрю. Чё ты там? Пошли давай. Пошли, пошли, пошли. Кого ты там? Поймала что ли? Или нет? Иди сюда. Чё там? Пошли, пошли. Пошли, пошли. Чё там? Кого там? Блин, поймала. Фу, молодец, молодец, молодец. Смотрите, ребят, это, оказывается, блин, пятерка была. Молодец, молодец. Отохотились. Ну, блин, смотрите, ребят, первый выезд на охоту, тетерка, а не глухарка. Молодец. Ну, все, толк от тебя будет. Все, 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 молодец. Молодец. Только машину не запрыгивай. Ну вот, уже варка есть. Молодец, молодец. Я думаю, что ты там? Ну, молодец, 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 молодец. Все, все, молодец, молодец. Так, секунду. Нельзя. Все, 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 молодец. Фу, фу, молодец. Фу, первая дичь. Все. Молодец, молодец. Ну, с почином? С почином тебя. Молодец ты. Все, толк будет. Все, давай дальше, побежали. Все. Так, друзья, сейчас салфетку возьму. Сейчас руки салфеточкой вытрем. Все, погнали дальше. Ну все, отохотились. Красота. Первый день. И у собаки сразу... Вот вся она уже на адреналине там, блин, все в лес смотрит. Вон, вон, вон. Оп, опять кого-то. Опять кого-то. Блин, жалко, я в командировке. Эту бы осень подтаскать бы ее, было бы вообще шикардос. Вижу, что толк от нее будет. С первого раза она тут уже меня удивила. Ну, можно сказать, все на ваших глазах произошло. Ладно, едем дальше.